БУ аппарат залетает в продажу, потом 160 -ый. он был ремонта, его уже человек забрал, тысяч на него цена сошла. Друзья, с кабелями, то есть вот я варю, у меня кабеля хуже, чем те, которые там они прислали. Аппарат практически новый, сдается в область области зараз я не поварю, как он варит. Знаменитый Катоновский поджиг, идеальный, 86 ампер. Не надо не ни стучать ничего, на минимум добавляем вот это 160 ампер шикарный аппарат за такие смешные деньги, один день у нас продавался я выставил цену, на следующий день человек позвонил говорит, я забираю, только пожалуйста проверьте чтобы все было нормально я говорю... подтверждение того, что вот этот бэушный аппарат абсолютно новый в ремонте он не был ну он нулячий, ну вот, вот просто посмотрите по нечего, цене человек набрал и он ему достался варит он превосходно чтобы был в ремонте? Кур. нет ну, вон, там ключка чуть есть. Ну, как бушка. Не, никто не трогал. Угу. Все, друзья, вот этот бушный аппарат ровно один день продавался. Я думаю, человеку повезло с ним. 5500, хорошая цена для 160-ки. Настоящая. Минус 200 была скидка за новый аппарат. Гарантию мы проставим. Э -э Серийник есть. Телефон я посмотрел. Я ему год. 4 года еще гарантия человеку остается. おったかい。